Чё? Хо-хо, в тучку заехали. Чё, туда? Да. О, пойдет, закопался. Так я с головой ушел. Обрывчик там вот какой-то вижу здесь. Вот туда. Сила ставил уже. Туда. Туда. А потом налево, да? Зайцы, вы где? Зайку бросила хозяйка. Что, едем? Стоим? Пойдет. Иван упал. Да. Так, вот так. Давай. Вот так. Бля. Бугор, оп, пойдет, перепрыгнул. Пацаны, дропчик нашел. Вот он, баба, лети. Пойдет, еще один. Где он? Тут просто, блядь, тормозить некуда, только в деревья. Не, ну он такой небольшой. Че? Раскидали на все. Все, да не все.
Вот, погнали вот так. Ну, блин, тут уже были, но ничего страшного. Прыгай, прыгай, прыгай. Давай. Только не падай. Это был пенек. Только, говорит, не падай. А ты говоришь, только не падай, я падаю. Я сама хотел прыгать, чтобы не убить. Да, ну, красавчик. О, вот здесь клево. Где у нас? А, все, едем. Опа, пойдет. Ой, я повыше маленько залезу. Пролез. Проезжай. Бля, у меня ноги туда забились. Я на трассу съезжаю, короче.